Барсюш, давай заходи в парник. Коть, а то все до сыра. Иди сюда. Заходи. Заходи, заходи. Иди в парник, заходи. Заходи, заходи. Там сухо. Пойдем, пойдем, Барсик. Пойдем, коть. Вот надо мне сначала зайти. Барсик, Барсик, Барсюша, Бар, Барсик, Барсюнь, ты где, коть? Пойдем, парник, пошли. Пойдем, пойдем, пойдем. Пойдем, парник, пошли, мальчик, пойдем. Коть, ну пойдем, тебя на ручки, что ли, взять, коть? На ручки тебя взять, да, котенька? На ручки тебя взять, кищенька. Вот, на ручки. Все, давай, давай, иди в парник. Давай. Опа. Ну, чего ты? Вот, и, кстати, дождь пошел, Барсик. О, какой шум, слышишь? Так что мы с тобой вовремя пришли. Вот. Барсельник. О, все сильнее и сильнее. Дождь идет, котик. Надо принести лопату сюда и вот тут вот доделать. Здесь я выкопала два перца. Теперь надо перекопать вот это все, внести землю и посадить клубничку. Барсель! А, Барсель! Надо своими делами заняться. Иди, давай, давай. Давай, коть. Давай, удобри мне. Угу. Вот давай, давай сюда. Угу. Давай сюда заходи. Нет, ваша светлость хочет другое место, да? Да, сюда ты уже сикал. Вот, вот. Так начал вести раскопки. Наяривает, наяривает. Вот, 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 вот. Уселся. Там еще рядом с ним редиска есть. Тонечек приедет. И салатик сделаю. Вот-вот, молодец. Барсет, а некоторые мне писали, что им не нравится, когда кот в парнике свои дела устраивают. Мне кажется, нормально. Это типа и рыхлит почву, и удобряет. Да, вот, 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 вот. Молодец. Барсель, знаешь, вроде бы дождь прошел. Перестал. Ага. А здесь ты, наверное, какать будешь, да? Давай, давай, давай. Вот, вот, молодец, молодец. Ух, ух, как хорошо. Как энергично. Ой, что делается? Так, ну все, все, это я не буду показывать. Это мы по большим делам пошли. Ой, ну...
общем, в парнике прохладно. Конечно. Осень. Ну, Барсик, ты так благородно тут устроился. Так, надо мне тут еще будет один пакет черный организовать. Закапывает свои сокровища. Ну, вот такие вот дела.